Робот-подметальщик Сазон за 300 рублей. И работает эта штука вообще или нет? Ну, коробочка у него такая вяленькая. Интересное наполнение. Вообще, я, кстати, не поняла, это игрушка или реально робот-пылесос. Ну, мини-робот-пылесос. Тут еще его венички, сейчас я их прикручу. Я вернулась. Вот такие вот штучки. Это внутренности. А это и в наружности. Ну, вообще похож на робот-пылесос. Он даже что-то делает. А теперь пробуем в действии. За 300 рублей, я считаю, что надо брать, если ты хочешь себе бета-версию робот-пылесоса.